Всем доброго времени суток. Задают вопросы в личку по поводу, какое железо брать, стоит ли брать оттуда-то и так далее. И поэтому решил сделать такой выпуск, в котором буду рекомендовать сборки из отдельных комплектующих. Ссылки на все, что будет в выпуске, оставлю в описании, и я начинаю. Это больше пилотный выпуск, и если тема вам понравится, соответственно это я пойму по лайкам, продолжу и дальше. Буду делать сборки под разные сокеты и с разными комплектующими, с которыми сам сталкивался. В основном мой выбор падает на детали со вторичного рынка, так как там есть достойное железо, которое будет дешевле новых в несколько раз и по производительности не хуже современного. Итак, материнскую плату я выбрал Asus P8Z77V LX, LX2 и Asus Z77A, один из этих трех вариантов на сокете 1155. Плата P8Z77V LX2 стоит у меня в компьютере, и еще в одной сборке она у меня была, и поэтому я с ней знаком хорошо. Есть в ней 4 USB 3.0, 4 слота под оперативку на DDR3 с максимальной частотой в 1400 МГц и до 32 ГБ, VGA, HDMI, PS2, 8-канальный звук и SPDF. Отличительной особенностью этих трех материнок это поддержка PCI-Express 16 3.0, а это значит, что можно поставить хорошую видеокарту и не потерять при этом 2-5% ее производительности. Вторая особенность это наличие видеовыходов для использования графического ядра процессора. Это хорошо тем, кто собирает компьютер по частям, и до покупки видеокарты можно пока им пользоваться и даже поиграть в некоторые онлайн-игры. 6 фаз питания позволит разогнать процессор и память без особой нагрузки, а тем, кто в этом не понимает, есть Turbo Boost 2.0, он за вас все и сделает. Ну и очень важным преимуществом является поддержка процессоров на ядре Ivy Bridge на 22-нанометровом техпроцессе. Именно с ним работает слот PCI-Express 16 на частоте 3.0. Раз уж материнка поддерживает и раскрывает свой потенциал на все 100%, ставить в нее советую процессор Intel Core i7-3770 без индекса K, так как второй слишком дорогой для разгонного. Частота у данного камня 3,4 ГГц, кэш третьего уровня 8 МБ, техпроцесс 22 нанометра и турбобусти гонится до 3,8-3,9 ГГц автоматически. Имеет 4 ядра и 8 потоков, тепловыделение 77 Вт, встроенное графическое ядро HD Graphics 4000 в 1,15 ГГц в динамическом режиме. А теперь оперативная память, ее можете взять вот такую простую на 1600 МГц в BIOS, выставить эту частоту и пусть работает. А можете взять такую и уже с радиатором под разгон на 1866 МГц или еще больше, если никаких лагов и зависаний не будет. Кстати, и они были у меня на распаковках, они же у меня в компьютере установлены, и вот результаты их характеристик. Сам лично ничего не гнал, так как их производительности мне хватает и объема тоже, 4 планки по 4 ГБ, в сумме 16 ГБ. А вот, к примеру, еще один вариант от Kingston HyperX Fury и с уже базовой частотой в 1866 МГц, что позволит разогнать ее до 2 ГГц и выше без проблем. Все три по цене не кусаются и довольно интересны собой по производительности и при желании даже разгона. Жесткий диск уже на ваше усмотрение, какой объем и какой фирмы, но есть тут отдельные варианты с 64 мегабайтами кэша и работающих на SATA 6 гигабит в секунду. Такую скорость они, конечно, не возьмут, но будет шустрее 3 гигабитных. Главное, чтобы не шумели, как от фирмы HGST, их я не советую. Сборка, которая зарисовывается, требует наличия SSD накопителя для операционной системы и программ. И тут есть несколько вариантов, таких как Kingston V300, UV400, это бюджетный вариант, советую брать на 120 или 240 гигабайт. Включаться компьютер будет секунд 4-5 и с установленными программами и антивирусами и всем остальным секунд 7-8. Или можно взять вот такой вариант от фирмы Samsung 850 EVO с таким же объемом, но уже будет дороже, естественно, и быстрее в разы предыдущего варианта. Теперь самая дорогая деталь – видеокарта, и тут материнка и процессор могут раскрыть потенциал карты до 6 ГБ включительно. Могу посоветовать GTX 1050 на 4 ГБ, на ней вы сможете поиграть в любые современные игры на высоких и средних настройках.
Также есть еще вариант с GTX 1060 на 3 гигабайта, она почти равнится с GTX 1050 на 4, но хорошим вариантом будет GTX 1060 на 6 гигабайт. Такая с AliExpress и стоит у меня в компьютере. Тесты уже были на канале, причем 2 выпуска и с реальными замерами температуры и записью на карту захвата. В принципе, вариант с GTX 1050 Ti тоже хороший, и повторюсь, железо полностью раскроет потенциал карт даже в процессоротребовательных играх. В общем, тут уже кто на что потянет. В принципе, как уже говорил ранее, можно посидеть на графическом ядре и собрать на хорошую карту. Ну а теперь блок питания. Вся система будет потреблять не более 350-370 Вт в пике, и поэтому блок питания на Вт 450-500 хватит с головой. Один из вариантов это Thermaltake TR2S 550 Вт, имеет 80 плюс стандарт, по 12 вольтовой линии выдает 456 Вт, также имеет множество разъемов. Минусом, наверное, является не самый высокий класс конденсаторов, установленных в ней. И в принципе все, больше явных минусов нет. Наверное, сейчас многие начнут писать, но также могу посоветовать и только из личного опыта блок питания от CAS на 600 и 700 Вт. Мощности там хватает с головой и цена тоже хорошая, но вот начинка не очень. И если учесть, что блок не получит и 50% нагрузки, то возможно он и послужит вам долго. Честно говоря, я этот блок на 700 Вт тестировал и на сильном железе, и на слабом, и с переменным напряжением от 130 до 230 вольт. И все прекрасно работает. Вроде с основными комплектующими разобрались, теперь нужно охлаждение, и тут однозначно нужен башенный кулер. Мой выбор остановился на Xilinx M504D, 4 медные трубки для отвода тепла и 2 вентилятора на 92 мм, рассеивает 180 Вт мощности. Также для альтернативы могу предложить Skyza Katana 4. Пользовался этим кулером еще второй версии на процессоре AMD Phenom и остался доволен его работой. Тихий кулер, но с уже 3 медными трубками, одним вентилятором на 92 мм и 140 ваттной рассеиваемой мощности. А вот, к примеру, очень даже неплохой вариант китайский кулер от PC Cooler с 4 медными трубками и 2 вентиляторами на 120 мм, рассеивает около 200 Вт мощности. А можно просто взять вот такую тоже китайскую СВО с вентилятором на 120 мм с RGB подсветкой и которая не требует обслуживания. В цене она тоже недорогая относительно брендовых аналогов и прекрасно справится с охлаждением процессора. Ну и последняя деталь, которую каждый выбирает по своему вкусу, это корпус. Главное, чтобы он был формата ATX. Я вообще люблю большие корпусы, и у меня стоит Corsair Obsidian 750D, и он мне понравился сразу после того, как я его увидел. На корпусе можно сэкономить, если он изначально правильного формата, а иначе будут проблемы с перегревом. Придется устанавливать дополнительные вентиляторы, а это сделает компьютер шумным и грязным. В общем, смотрите сами. Подведем итоги. Сокет 1155 все еще может вытянуть современные карты, и поэтому, на мой взгляд, не вижу смысла переплачивать. На такой сборке можно сэкономить от 30 до 50% на аналогичном по производительности современном железе. Эта сборка может быть куплена по частям и, думаю, будет актуальна еще год или два, в зависимости от потребностей. Плюс в том, что хорошее железо за относительно невысокую сумму, минус сокет уже довольно старый. Итак, игры на средних, высоких, максимальных и ультра настройках сборка потянет в зависимости от комплектующих. Также рендер, стримы, монтаж без проблем. Серверный процессор или более бюджетная сборка такого же формата будет, если этот выпуск зайдет и наберет хотя бы 20 лайков. Комментарии, вопросы, советы или критика воспринимаю адекватно, если она без мата. Все ссылки на железо из выпуска в описании, там же ссылка на мою группу в ВК, куда приглашаю желающих пообщаться. На этом мой выпуск подошел к концу, я с вами прощаюсь и до скорых встреч. Всем удачи и хорошего настроения. Bounce, come on, bounce, come on, bounce, come on, bounce, bounce, come on, bounce, come on, bounce, come on, bounce, bounce, come on, bounce, come on, bounce, come on, bounce, bounce, come on, bounce, come on, bounce, come on, bounce.